Ну вот мы сидим на перекате. Для кого как. На речке вообще каждый поворот раньше имел название. И для нас это чайный перекат. Здесь мы обычно пьем чай. Здесь вода. Так заваривается заварка, что второй раз уже не заваривается. Раньше вот такой вот поворот. За ним был луг. Человек, например, косил себе траву. И потом на обед проходил вот такой перекат и дергал себе на уху ельцов и хариусов. Вот. И вообще в лесу, например, отец меня учил, если ты собираешь ягоды или грибы, но увидел человека, то пройди мимо, все оставь, сделай вид, что собираешь, и пойди дальше. То есть каждый человек имел как бы свои места, которые другие старались не трогать. Вот. Вот кроме взаимопомощи, есть еще в семье, как государстве, есть такое взаимовнимание. То есть каждый из нас занимается важным делом, и надо человеку предоставить возможность иметь свой участок, свое место, скажем так, не только на реке, но и в обществе, которое бы он занимал, которое бы называлось бы его именем. Вот такие вот Опашкедж или Анькиты. Сейчас уже даже неизвестное название. Каждое место в лесу было обжито. И думается, вот Господь так устроил мир, что у каждого из нас есть место и в обществе, и в природе, и везде. Мы, наверное, должны найти его. И соблюдая такие же, правила по отношению к нашим братьям. Вообще молитва «Отче наш», ее сказал Господь, и само первое слово «Отче наш», оно уравнивает нас в братстве с Богом, потому что Он к Богу молится «Отче наш», и мы молимся. То есть у нас единый Отец. Мы братья, когда пьем единую чашу и чая вместе с друзьями, соратниками, когда двигаемся. Мы братья, когда мы в церкви вместе. Мы братья, когда мы в обществе делим общую чашу. Вот государство — это общая семья, где каждый дает все, что может. И пьет общую чашу. Вот сегодня тяжело русскому народу. Тот, кто сегодня не с русским народом, тот, можно сказать, и не брат ему. Тот, кому сегодня легко, тот, думается, отринул братство, отринул товарищество. В нынешней войне, как во многих других войнах, товарищество рождается среди тех, кто взял на себя ответственность не быть политиком, политиканом какие-то. Нет сегодня политики. А ответственность чувствовать народ и быть с народом, и делать то, что необходимо народу. По-настоящему. Вот этого я вам пожелаю. Вот такого товарищества, братства, взаимоуважения. Встретили кого-то, кто что-то делает, как в лесу, то пусть человек делает. Вот. Ну и я думаю, что если мы братья, и Бог нам брат, то мы победим. Спасибо.